The interesting thing about the Lighting Symphony and what makes it really passionate for me is it's the first time we've done a project which is so purely about just taking light and interaction and bringing the two together. So the interaction of the user with the chandelier is more direct and more powerful than we've done before. And this is why I get so much excitement and I'm just so happy with the piece as it is. So in my day-to-day work, I'm always looking in the studio for exciting projects where we can really work with light in a way that is not necessarily the conventional way of using it. So we're always looking at new forms, new senses of interaction, and new ways of bringing excitement and kind of passion and involving people. So in order to deliver this project, we've been working very closely with the Sobrani team, Zeppelin team, and also my team from the Cinemod studio in London. From London we had 5 people here for probably 7 or 8 days, and the project has been an incredible kind of, it's almost a symphony of work in terms of coordinating everything, getting all the right steps at the right stage, seeking all the right permissions, and getting everything in order to work perfectly the first time. So it's been a massive undertaking, and it's a huge kind of coordination event. But on the final day, when it mattered and the chandelier had to go up, it was all there in place, and as you can see, it's working and doing what we wanted it to do. The colours and the sense of movement have come from looking at the way people play with various forms. And on this piece, the final physical manifestation of it is something that is just all about the elegance and crispness of keeping something as simple and pure as possible without adding too much distraction or too many other elements into the piece. So the chandelier itself is taken from a form of a drop coming down, and we've made it out of our own forms of light. So all the technology in this is our own technology. В собрании Light Symphony мы хотели заключить всю ту грандиозную историю марки, хотели передать через эту инсталляцию ту какую-то магическую силу марки, ее инноваторский дух, творческий потенциал, в который марки был заключен на самом деле с момента ее рождения и развивался все эти годы, и я надеюсь, будет развиваться, и почти уверена, будет развиваться и в дальнейшем. Но хотелось бы, наверное, донести это не через рациональную составляющую, а через эмоциональную составляющую, чтобы люди, наши потребители, понимали марку не на основе прочитанного материала из газет, из каких-то журналов, а просто могли посмотреть на это собрание Light Symphony и понять, о чем марка, что она хочет сказать своим потребителям. Поэтому, мне кажется, нам удалось через собрание Light Symphony донести эту идею. Идея проекта возникла давно в рамках запуска новой линии собрания. Хотела создать что-то очень красивое, сильное, мощное и, наверное, харизматичное, чтобы показать вот эту мощь и магнетизм марки. Мне нравится то, что это световая инсталляция, вот, и мне нравится, что это начало происходить, потому что это не дешевая история, и тот факт, что и англичане, в общем, признанные световые дизайнеры,
Вот тот факт, что это пришло в Россию, хотя в Европе уже это, ну, лет 5 как точно существует, если не больше, это само по себе знаменательно. И здорово, что это будет радовать москвичей до конца этого 2010 года. И еще более здорово, что мы были одними из первых москвичей, кто попробовал это. А это красиво. Вот. Это чистая забава, конечно. Она, в ней нет как бы никакого практического прикладного смысла. Может быть, он и есть, но как бы мне он недоступен. Но чистая забава, но вот когда ты можешь управлять действительно светом, когда ты видишь, как от твоего легкого движения меняется яркость, цвет, настроение, то это добавляет уверенности в себе вообще в жизни. Мне это нравится, мне это близко, потому что это нечто новое. Нечто новое, так как не делает никто. Мне нравится, как собрание вписывается в жизнь. Естественно, изящно, элегантно и художественно. Собрание – это не марка сигарет, это легенда. И моей команде выпала честь эту легенду построить заново в России. Проект «Собрание симфонии света» – это один из проектов, который достоин легендарного статуса марки «Собрание» в России и за рубежом.